Что это? С помощью этой машины мы перевезем останки нашего господина. А не проще будет оживить его сразу, на месте? Прошу меня простить, повелитель, но существо, обладающее силой Келтузеда, можно воскресить лишь вместе со сосредоточением магических сил. В этих землях нет таких мест. Ладно, я понял. В путь! Говори, глупец. Никто не смеет мне приказывать. Угу. Полегче. Во славу плети. Твоя душа принадлежит мне. Вот так-то лучше. Наконец-то! Фростморн! Фростморн жаждет крови! И не надеется на быструю смерть! Наконец-то! Говори, глупец! Во славу плети! За короля мертвых! Вот так-то лучше! Артес! Прекрати это безумие, пока еще не поздно! С дороги, брат! Я пришел за парой старых костей и не хочу, чтобы мне мешали! Плети! Ты узнаешь, что такое боль! Я заставлю тебя страдать. За короля мертвых! Фростморн жаждет крови. Твоя душа принадлежит мне. Вот так-то лучше. Наконец-то! Вот так-то лучше! Полегче! Не могу поверить, что когда-то мы называли тебя своим братом. Нужно было сразу понять, что избалованному принцу не место в рядах Ордена! Ты осквернил имя Серебряной Длани! Наконец-то! Полегче! Во славу плети! Ну что еще? Фростморн жаждет крови! Ты узнаешь, что такое боль! Никто не смеет мне приказывать! Говори, глупец.
И не надейся на быструю смерть. За короля мертвых! Вот так-то лучше! Во славу плети! Следуй за мной, некромант. Силы, которым ты когда-то служил, вновь призывают тебя. Я говорил тебе, моя смерть ничего не изменит. Что за... Кто это говорит со мной? Это я, Кел'Тузет. Я рад, что не ошибся в тебе, принц Ардес. Вас только за смертью посылать, принц. Останки почти разложились. Мы не довезем их до Кел'Таласа. Кел'Таласа? Да. Только сила солнечного источника эльфов может вернуть Кел'Тузета к жизни. И что нам делать? У паладинов хранится особая урна. В ней мы привезем останки некроманта в нужное место. Добудь ее. Как скажешь. Жизнь за Нерзула. Исполню с радостью. Рудник должен быть проклят, прежде чем послушники смогут добывать из него золото. Где прольется моя кровь? Землю вокруг зданий тьмы охватывает порча. Новые здания могут быть построены только на этой земле. Все, кроме некрополя. Вот так-то лучше. Склоняюсь перед вашей волей. Ваша воля исполнится. Говори, глупец. Во славу плети! И не надейся на быструю смерть. Ну что еще? Говори, глупец. Наконец-то! Никто не смеет мне приказывать. Говори, глупец. Во славу плети. Постройка завершена. Наконец-то. Где прольется моя кровь? Склоняюсь перед вашей волей. Жизнь за Нерзула. Постройка завершена. Да, повелитель. Нельзя сотворить. На земле, охваченной порчей, слуги тьмы быстрее восстанавливают свои силы. Те, кто похоронен на кладбище, будут верно служить вам. Дай еду. Никто не смеет мне приказывать. Во славу плети! Фростморн жаждет крови. Помогите! Нежить вернулась!
Наконец-то! Постройка завершена. Фростморн жаждет крови. Во славу плети! За короля мертвых! Бурдалаки будут собирать лес для ваших построек. Стройка завершена. Постройка завершена. Во славу плети! Вот так-то лучше. Фростморн жаждет крови. А что? Я люблю людей. Постройка завершена. Я устал ждать. Полегче. Вот так-то лучше. Фростморн жаждет крови. Живые наступают. Ну что еще? Наконец-то! Полегче! Во славу плети! Никто не смеет мне приказывать! Полегче. Не прольется моя кровь. Постройка завершена. Постройка завершена. Я жажду служить. Нужно больше золота. Никто не смеет мне приказывать. Наконец-то! Фростморн жаждет крови. Наконец-то! Фростморн жаждет крови. Вот так-то лучше. Фростморн жаждет крови. Наконец-то! Вот так-то лучше. Исследование завершено. И не надейся на быструю смерть. Фростморн жаждет крови. Где прольется моя кровь? Ваша воля исполнится. Чего желает мой повелитель? Дела не ждут. Чего? Исследование завершено. Дела не ждут. Дела не ждут. Жизнь за Нерзула. Да, повелитель. Постройка завершена. Ваша воля исполнится.
да свершится предначертанное. Ну что еще? Вот так-то лучше. Во славу плети! Проклятый изменник! Ты недостоин имени своего отца! Не знаю, почему Утар поручился за тебя. Ты втоптал в грязь его доброе имя и заслуживаешь смерти! Наконец-то! Я жажду служить. Постройка завершена. Постройка завершена. Да иду. Чего? Чего желает мой повелитель? Я жажду служить. Ну что еще? Да иду. Чего? Постройка завершена. Никто не смеет мне приказывать. Говори, глупец. Я заставлю тебя страдать. Вот так-то лучше. Фростморн! Фростморн жаждет крови. Наконец-то! Во славу плети! Фростморн жаждет крови! Во славу плети! Вот так-то лучше! Во славу плети! Во славу плети! Вот так-то лучше! Во славу плети! Полегче! Говори, глупец! Фростморн жаждет крови! Наконец-то! Фростморн жаждет крови! Во славу плети! Фростморн жаждет крови! Наконец-то! Ну что еще? Говори, глупец. Ну что еще? Во славу плети. Наконец-то. На нас напали. Во славу плети.
Вот так-то лучше. Во славу плети! Вот так-то лучше. Чего желает мой повелитель? Да, повелитель. Нельзя сотворить здесь. Нельзя сотворить здесь. Да иду. Склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. Жизнь за Нерзума. Постройка завершена. Постройка завершена. Постройка завершена. Ваша воля исполнится. Чего? Жизнь за Нерзула. Говори, глупец. Никто не смеет мне приказывать. Наконец-то! Фростморн жаждет крови. Живые наступают. И не надейся на быструю смерть. Стройка завершена. Говори, глупец. Чего желает мой повелитель? Исполню с радостью. Постройка завершена. Полегче. Вот так-то лучше. Да иду. Нас напали.
Погнали! Ну что еще? За короля мертвых! Я жажду служить. Никто не смеет мне приказывать. Твоя душа принадлежит мне. Фростмор! Во славу плети! Наконец-то! Чего? Полегче. Фростморн жаждет крови. Наконец-то! Твоя душа принадлежит мне! Вот так-то лучше! Фростморн жаждет крови! Во имя света! Твое предательство разбило утро сердца! Он был готов отдать за тебя жизнь! И вот как ты отплатил ему! Знаешь, что такое боль? Говори, глупец. Ну что еще? Наконец-то! Говори, глупец. Фростморн жаждет крови. Наш герой погиб. Склоняюсь перед вашей волей. Нужно больше золота. Ну что еще? Вот так-то лучше. Никто не смеет мне приказывать. Полегче. Фростморн жаждет крови. Наконец-то!
Чего? Никто не смеет мне приказывать. Ну что еще? Чего? На нас напали. Никто не смеет мне приказывать. Во славу плети! Фростморн! Ну что еще? Фростморн жаждет крови. Ты узнаешь, что такое бой. Наконец-то! Отец правил этой страной 70 лет, а ты уничтожил все за несколько дней. Как трогательно, Утор. Отдай мне урну, и ты умрешь без мучений. В ней прах твоего отца, Артес. Неужели ты осмелишься вновь оскорбить его память? Ха, я и не знал, что в этой урне, но это не важно. Так или иначе, я получу то, зачем пришел. Чего? Говори, глупец. Фростморн жаждет крови. За короля мертвых. Вот так-то лучше. Ну что еще? Наконец-то. Никто не смеет мне приказывать. Говори, глупец. Никто не смеет мне приказывать. Ну что еще? Во славу плети! Надеюсь, для тебя уже приготовлено место в аду. Боюсь, мы этого никогда не узнаем, Утор. Все дело в том, что я собираюсь жить вечно. Говори, глупец. Твоя душа принадлежит мне. Никто не смеет мне приказывать. Фростморн жаждет крови.
Отлично. Теперь ты можешь отправляться в Кельталас. Ничего ему не рассказывай. Меня можешь слышать только ты. Не доверяй повелителям ужаса. Они служат королю мертвых тюремщиками. Я все расскажу тебе, когда вернусь в этот мир.